Южний цього літа очікує більше 40 тисяч відпочиваючих. Ми опитали гостей пляжу і на початок сезону найбільша кількість приїжджих – з Миколаєва. Куди приїхали? З Миколаєва. – З Миколаєва. – З Івано-Франківська. Франківська. А, а чому приїхали в южне а не, допустим, в Кобліво. По <різь> треба багато їх. А тут по прямої. А коблюва, що коблю. такое. Разгильдяйство. Очень красивый город. Тут красивый парк, тут можно с детками выйти погулять. На пляже есть очень даже, ну, просто место, пространство больше, вот, даже погулять, отдохнуть. В Коплево, честно, если сравнить с тем, то там чисто, вот, если поехать, да, поехать отдохнуть именно на день. Но с детьми там очень тяжело. Там поток людей и бар на баре вот и ну тяжеловато для если конечно самим поехать да детками, то угу. здесь больше нравится и здесь очень красивый чистый новый город чистый город и и честно мы первые год, и нам очень нравится чистый город красиво а на пляже тоже хорошо цены только подешевле были бы на аттракционах хотя бы для детей я вам сегодня року пляж ну, неплохо, трошки лучше, значит, сделали ремонт. То что забрали ці накриття, напевно, стало трошки меньше. А так все, мені неплохо. Чисто, появляется много аттракционов, очень удобно с детками, Да, то есть доступно, нормально, чисто, хорошо, море чистое, пляж чистый, пока замечательно. Надеюсь, так будет и дальше. Очень нравится нам город Южный. Вот. И у нас с женой добрая традиция появилась на годовщину, как мы расписались, мы переездим в Южный. Ну и чаще, у ну, нас родственники тут живут. Любим этот город, красивый, хороший, чистый, уютный, с добрыми людьми. Снимаете квартиру или так да. проезд? Снимаем, да, вот прямо напротив дома, вот прямо возле пляжа то mm -hmm. mm -hmm. все нравится очень красиво. Mm -hmm. А дорого снимать квартиру у нас? Э -э ну, по ценам, конечно, если возле моря, да. Ну, по сравнению с комблевом, то цена особо не отличается. Пляж ну, новый, поменяли навесики. весики. сделали, то были темно-синие, еще больше притягивали жиру. Нормальный пляж, отличный. Стадион, вижу, делает. Новый какой-то. В общем, лучше, новее стало. Да. Много детских площадок новых тоже, я смотрю. Вот. Ну так вообще песок как был, наполовину с пылью, так и остался. Там свежее в ту сторону, если немного лучше обменивается, там как бы флора, фауна, прилив, отлив. А тут такое себе. Да, вот тентов мало, тени мало. Желательно больше бы тени, чтобы было. Это 20 штук. Это... Сейчас еще не сезон, сейчас через недельки-две приедут как говорится, отдыхающие, это своим местным. Вышел после работы отдохнуть чуть-чуть. И так, на полчасика, на часик, чтобы не обгореть местами. А так, очень мало. Очень мало. Угу. А вы с каким настроением ждете отдыхающих? Отдыхающих? С нормальным. Они нам... Надо... Главное, в магазинах очередь не создавать, и все. <главное> Нет. Это же общение люди, это отдых. Это нормально. Отношения с людьми. Это... Какие откуда приехали, какая разница. Раз сюда приезжают, значит, здесь дружно здесь. Друзья, родственники, и все. Ну, пусть едут. Они платят, мы живем. Пыль, но ну, надо да, песок, если это Поменять. Да, поменять было нормально. А так, в принципе, нормально. Нормально. А что вы хотите узнать? Угу. Ну, какие недостатки, возможно, есть? Ну, тут, тут что, песок такой, чтобы Мимо проходит, пыль, пыль такая пройдет человек, и я мой, а же летит. Навесов можно. мало. Навесов, да. Угу. Да. Мало козырек. Приедем утром, уже козырьки забито. В принципе, М -м. нормально. Доброе... Вы снимаете квартиру, или... или? Не, ну ездим что-то такое. Каждый день ездите? Ну и тут, далеко. Тут если квартиру снять 400, выходит, чем а мне на бензин 100 гривен, 120. Первый раз сюда приехала. Ну нормально, хочу сказать, отдохнули, сидели нормально. Ну немножко море отличается от Очакова, Коблева, Рыбаковки. Мы считаем, что тут более как-то цивильный. Как-то для людей все делается. Даже те детские площадки для деток, как бы. Для нас это решающий фактор детё, Поэтому сделали выбор на южном. Вы сюда приехали и живете здесь или приезжаете каждый день? Не, живем. живем. У, у кого-то или снимаете? Да, снимаю квартиру. Снимать квартиру. Да. Дорого в Южном. Ну, думаю, что нет. По сравнению как бы, с нашими коблева которые совсем-совсем взвинтили совсем цены, то намного дешевле так. Учитывая то, что цена и качество комфорт, да, то мы считаем, что Южный интереснее для нас. И как бы что-то новое. Как бы, всю жизнь я свой ездил туда поближе. Коблево, Рыбаковка, Очакова вот здесь интереснее. Даже с Южным э, Железным портом не сравнить. Угу. теплее у вас вода великолепные впечатления Я, в общем то не ожидал даже что в южном борту такой красивый пляж в общем то здесь больше нравится в общем то вся красота парк парк очень понравился да. во-первых э -э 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 много как цветов много такого вот в других местах я бывала много, везде то такой красоты я не видела. Чистоты, во-первых. Во-первых, то, то, ли сама обстановка такая, люди, даже вот ребенок какую-то конфетку съел, идет в мусор. Да, вот это, вот, это хорошо. вот, понимаете, как обычно сидят там, покурили, закопали за это-то. Здесь нет такого. Мне вот еще вот это я тебе только сюда буду ездить. А скид? мороженое, что продавали. Продают а. вот рядышком. О, ну, тут. Идти, ну, да. больше, больше, конечно, желательно, потому что очередь стоит там такая больше, чтобы кафе mm -hmm. были какие-то. Комфортно. А, да. Комфортно. А так вообще очень комфортно. А стройка, которая там вас не смущает? Строительные работы или вы там не видели? Мы туда не ходили. Там но... ну, Наоборот, знаем, хорошо. В это <laughs> время <laughs> еще что-то строится еще приедет к нам? Да. Я буквально, может, в следующее воскресенье. Ну, вот в это воскресенье, может, опять приеду. Чистый, да, чистый. чистый, порядок. ну, да, чистый, только бывает сигареты сигарет иногда. Много сигарет? А сами вы не мусорите? Цены Нет, не нравятся. Она мусорники, а мы нравится, плохо. цены. Очень дорого. А 80 гривен за 5 минут на банане прокатиться, это очень дорого. Угу. На таблетках а в магазинчик сами? Ну, в магазинчике мы не Словья ходим, копии. мы с собой воду берем. Как всегда, такой. нам привозят. Да. Что там то есть? вообще нравится пляж? Еще сюда приехали бы? Да, приехали. Да. По сравнению с прошлым годом пляж как-то изменился или нет, как вы считаете? Наверное, да. А в чем изменения? Вообще <перед> раньше была пятна, пятна вода была и вроде бы <перед> Ну, Лучечка было. Лучше? А не, я вообще имею в виду, что там приходили машинки детские, были усе, усе, а сейчас такого. Скажите, какие-то минусы, видите, может, чего-то не Не, Нет, вообще и порастраивалось, нормально. Стал лучше. Стало лучше, устроено очень много новых. В прошлом году не было этих детских площадок. Mm -hmm. И солнечные батареи это вообще плюс. Так что город развивается. А какие-то нарекания, минусы есть? Может, чего-то не хватает? Ну, мы пока не заметим. Так что все хорошо. По чистоте? По чистоте, ну, стало чище. В общем-то, первое впечатление было только самое положительное. Очень чистый, аккуратный город. Очень много цветов, много зелени. Они ухаживают, поливают, смотри, ежедневно. Чистый пляж, хорошая организация. Вообще здорово, все прекрасно, все прекрасно. Детям больше моря, но и вот на площадке бегают. Ну есть какие-то минусы на нарекания, может, не хватает чего-то. Мне говорили, навесов минус 40, да? Это ну, да, может быть, навесов можно было бы больше, но... І так в принципі вони є. Так. Хоча вот выстраивается за навесами с утра. Поэтому, в принципі, це... ми любимо їздити в разные места, поэтому може то коли приїдемо, коли діти подрастут, щоб вспомнить как все змінилося і, і що стало лучше. Найбільше нарекань від тих, хто відпочиває на пляжі, стосується малої кількості тентів. Можливо, наступного року южницькі комунальники врахують ці побажання.